Любимуши мои. Сладкуши, любимуши. Кто проснулся у нас? Буквально они полчасика поспали у меня и снова проснулись. Да? Ой, такие хомяки не могу. Мальчишку у нас теперь зовут Шерхан. Серьезный парень должен вырасти. Красавец. Кэти и Шерхан у нас теперь рядышком лежат. Карамелька. Вот это только мадам у нас пока. Без имени. Мы, скажи, еще не определились, да? Кто у нас будет мама? Сладкуся моя. Сладкуша, любимуша. Большие такие ребята стали у меня. Ну, прям вообще. Скоро будем горшочек уже изучать. Все разные. Ну, надо же, как в этот раз получилось. Все оттенки разные. Видно, что Кэти такая, она рыженькая немножечко. А мальчишка прям коричневый, как капучино. Кэти, смешнулька. Смешнулька моя, глазастик. Что ли ты проснулась? Пойдешь за молочком? Полничать пойдешь? На молочную кухню. Эй, любимка, у тебя уши что ли падают? У нее день падают, день встают. Так я не могу никак понять, что у тебя с ушами, мадам моя. А? Мадам Грицацуева. Пухляшка, вкусняшка. Скажи, да какая разница, какие у меня ушки? Скажи, я все равно красотка. С какой стороны не посмотри, как ни крути, любимки мои. Любимки, любимки. Ой, ну что вы, что вы. Ну эти беленькие бородочки я не могу. Ну как их не зацеловывать? Ну как? Розовые губочки, белые бородочки. Такие сладкие малыши и карандаши мои. Сладенькие, сладенькие. Тигрята. Настоящие тигрятки они. Луняшкину мамку зовут Тигра. Она ровно такого же окраса, как Луняша наша. Эй, ты тигра, может быть, будешь у нас тоже? А, скажи, в честь бабушки? Любимка, любимка, тигренка. Пухля, зубки у нее прям вот видно. Луняшка, подожди. Ну-ка, зубки покажи нам. Покажи нам маленькие зубочки. Ой-ой-ой-ой-ой, малюсенькие клычочки. Малюсенькие-малюсенькие, самые-самые вкусненькие. Да, лапа моя. Лапочка, царапочка. Да. Шейку подставляет, гладь, говорит, меня. Ну или целуй, уж чего там. Уж чего там, скажи, я привыкшая, да? Целовательная кошечка.